Та система, по которой работают коммунальные наши предприятия, уже в том числе и с полком работает, она приносит определенные результаты. Мало того, те, кто впервые принял участие в работе этой системы, горячими глазами рассказывали мне, как происходили эти торги. То есть ну, впервые люди видели, как цена падала, например, как у нас по охране сегодня заступила новая фирма, которая... Выиграла конкурс, Начинались торги со 146 тысяч за охрану вот. и закончилась 100 тысяч. Вот. Разница 46 тысяч на охрану. Также по другим закупкам, по картриджам и так далее. Скажем. Кажется, цифра маленькая, 1200 гривен, когда 1200 гривен превращается в 600 гривен, то ну, вроде бы 600-1200 ну, это в два раза разница, имейте в виду. Ребята, мы встретились еще в прошлом году, наверное, где-то в начале декабря. Мы сделали сессию, на сессии приняли решение. Решение далось нам с трудом, я вам честно скажу. Мы все голосовали за, некоторые вообще не голосовали. Тем не менее, решение прошло, большинство Результаты этого на на сегодняшний день, я так понимаю, экономия уже сотни тысяч по городу Желтые воды. Сотни тысяч гривен, сотни тысяч гривен за месяц примерно. Но эти даже примерно экстраполировать на год, то это будут, я думаю, миллионы за год экономии денег. Это деньги, которые могут быть использованы в том числе для других нужд, на нужды города, в том числе на благоустройство, в том числе на ремонт дорог и так далее. То есть система работает. Некоторые рассказывают, что невозможно, это сложно и так далее. И так далее. Те, кто впервые это прошел, понимают, что это достаточно просто. Единственный опыт работы в этой системе говорит о следующем: присутствующие в практике могут меня поправить. Самое важное – четко сформулировать квалификационные требования. Это самое важное. То есть четко определить, какой товар вы хотите или услугу где вы хотите, какие требования вы выдвигаете к этому товару. Потому что когда вы пишете, как мы с Владимиром Федоровичем обращали внимание, сметана 15 до 20 процентов, по-моему, требования закупки, то вы можете получить сметану 17, 15 процентов жирности и 20, это разные виды, разные товары, собственно говоря. Так же, как и по охране. То есть мы, когда объявили конкурс, мы не совсем четко сформулировали требования к тому субъекту, который будет предоставлять эти услуги, оказалось, что выиграл субъект, который находится в Киеве, а, собственно, имеет представитель только в Дерпетровской, Гурты Кудах. Вот. То есть очень четко было сформулирование требования к субъекту и квалификационные требования в том числе. Вот. Но тем не менее, я думаю, за этим будущее ребята любезно соглашаются нам. У нас проводить семинары семинары бесплатные еще раз повторюсь абсолютно бесплатные. значит прошлый семинар показал что ребята компетентно абсолютно доступно рассказали как это делается вплоть до того что кто был на том семинаре помнят что даже в прямом онлайн мы видели как происходили торги по, по шлагбауму по шлагбауму кто-то покупал шлагбаум и там видели как проходят эти торги и я хочу выразить вам благодарность от городского головы я хотел Подякува, мне сказали, что вам это не надо, вам <laughs> это не надо. Тем не менее, я очень вам признателен за экономию бюджетных средств. Это реальная экономия бюджетных средств, это реально то, что мы не в городе. У нас есть чем похвалиться, ну, переименование мы первые в области, в улице, и по прозору практически мы первые в области.